Привет! Добро пожаловать на мой прекрасный канал. И сегодняшнее видео, это видео, как мы будем делать мой первый компьютер. Как мы будем его собирать, все, что там внутри. Все очень красивенькое, вообще ничего не понимаю в этом. Но хорошо, что Мара будет все это делать у меня. Поэтому буду вам все показывать. Все внутренности, unpacking всех вещей. И у меня очень красивый кейс и очень большой монитор. Мне больше всего нравится вот то, что большое, мне нравится. То, что все внутри, то, что внутри будет, я не знаю ничего, я не понимаю в этом ничего. Но очень рада, у меня будет компьютер, можно будет играть теперь в игры и монтировать видосы. Удобно. Так что все запчасти на компьютер вот тут вот стоят. Это что внутри будет. И еще есть там где-то большие коробки на монитор и на кейс. Вот, буду с вами собирать компьютер. Монитор. Кейс. Первое, что мы выбрали, это кейс. И кейс я долго не могла понять, какой мне нравится, потому что вот этот, который мы заказали, его не было в наличии нигде, и нужно было очень долго ждать, когда же вообще он придет в наличие. Но в итоге я поняла, что это прям мой кейс. Он прям очень красивый и очень прям стильный, и я решила, что именно он мне нужен. Это у нас motherboard. Не знаю, как она по-русски называется. Это вентиляторы красивенькие. Это охлаждающие вентиляторы на процессор. Процессор вот. А, вот это RAM, память. А это? Диск. Який диск? А, SSD диск. Окей. Это охлаждающая штука для процессора. Тут будет процессор, а тут будет охлаждать процессор. Все мои базы знания. Итак, мы начинаем складывать. Мара начинает. Я тут emotional support. А потом мы еще дальше там всякие штучки остались. Еще будет unpacking дальше. А графику не поtrzebujesz? Rozumiem? Rzucimy. Okej. Первая часть готова. Это motherboard. Главный помощник.
Rory Unpacking у нас Power Supply. Это штучка, куда все будет втыкаться. Мара полностью разобрал весь кейс, и вентиляторы, которые были оригинальные, спереди перекинул наверх, а спереди будут вот эти красивые, которые светятся. Таков план. Итак, мы на сегодня закончили, Мар переделал вентиляторы наверх, которые были оригинальные, и все, пока что ничего другого мы не делали, ничего не инсталлировали. Вот, все переносимся на завтра, потому что уже вечер, уже хочется спать, завтра у нас еще большой день, и переносимся с вами в следующий день. Итак, день второй и продолжение нашей эпопеи с компьютером. Мара пока думает, что вообще куда сделать, если надо что-то вытащить, или скорее, короче, в каком порядке это все сложить. That will get plugged in to that connector on the right side of the motherboard, and that should pretty much be in the same spot. Итак, очень много часов спустя. Такое ощущение, как будто мы вообще никуда не двигаемся, но на самом деле мы постоянно что-то делаем, какие-то маленькие вот эти вот все провода впихиваем, что это красиво было. Гуглим то, что не знаем. Как-то я думала, что это уже вот не такой долгий процесс. Мы уже второй день это делаем. Я думаю, мы еще завтра будем доделывать кейс. А это мы еще монитор не рассетовали, не распаковали, и Windows не сделали. Господи, прости, господи, Windows. Знаете, сколько я на Windows не была? У меня Mac, я его обожаю, MacBook. А теперь нужны Windows, потому что на Windows-то все держится. Но вроде последний Windows, как он там, 11, кажется, 11, он вроде бы очень даже неплохо выглядит, и он косит под iOS, и, возможно, мне понравится. Главное, чтобы вот там мне не глючило, и вот как это обычно бывает у Windows, в моих Windows, чтобы он хорошо работал. Я вам покажу, как мы продвигаемся. Итак, у нас тут вот наверху вентиляторы 2, мы их сделали еще вчера. Motherboard мы туда запихнули, потом Power Supply он вот тут вот, потом мы его как-то присоединили вот тут, вон там, какие-то еще штучки мы присоединяли вот тут. Вот, и сейчас мы вот этот маленький вентилятор сюда закинем, присоединим его, и, наверное, на этом мы закончим сегодня. И завтра уже будем делать вот эти вентиляторы, и вот тут будет графика. Итак, день третий. Co si k tomu řekneš? Už máme všechno, skoro. To так не vypadá, ale dobře. У нас очень красивые вот такие вот будут вентиляторы, красиво светящиеся. Unpacking графики.
Собираем все. Готово. Что тут? Идем распаковывать монитор. My baby. Вау, русский. Ты запнул папу. У нас тут клавиатура, которую нам дали в подарок к чему-то, я уже не знаю к чему. Пока что к процессору. Мы ее будем использовать ее. Возможно, я куплю себе Logitech потом. Nie reszki fungują. Ale słońce funguje. Наконец-то Windows 11. Очень долго мы искали, как его апдейтнуть. Getting things ready for you. Итак, спустя 3 дня, и до этого очень много недель выбирания всех этих штучек в компьютер, у меня есть компьютер. Мы его вчера дособирали, чуть-чуть переделали, пока там собирали всего. Монитор подключили, Windows закачали, все подключили, короче, и осталось только... Мышь мне осталось заказать и клавиатуру заказать, потому что вот эта, которая клавиатура, я потом вам ее покажу, она мне не понравилась. И осталось еще cable management, здесь вот на столе у меня сделать так, чтобы это было красивенько, расставить все и так далее. Покажу вам сейчас все. Итак, начнем, наверное, с вот этого. Мышь у меня будет точно такая же, скорее всего. Пока что я пользуюсь Мариной. Вот эта подложка, это тоже Марина. Мне она, кстати, не очень нравится. Но что-то подобное у меня будет. Мои любимейшие битсы, которых я уже год, наверное, не использовала. И вот эта вот клавиатура, которую нам дали в подарок. Мне она не нравится, потому что если вот сделать вот так, не видно вообще никаких букв. Ну, то есть они и так не особо видны, но они, когда вот так нормально смотришь, ну, типа, не видно. Очень неудобно и непонятно, где какая буква. И А еще вот эта штука мне не нравится. Я люблю такие маленькие клавиатуры. Скорее всего, я вот такую вот клавиатуру себе закажу. И, скорее всего, 100%. Следующий экспонат — это вот мой прекрасный монитор. Это 27 инчес, гигабайт. И здесь Windows 11 со всякими приколами. Я вчера смотрела много-много туториалов, как сделать так, чтобы вот здесь вот было красивенько. То есть это не вся вот эта вот линия, а вот только вот тут. И вот тут наверху, типа а-ля, как на моем макбуке,
такая вот линия. Я просто люблю MacBook'и. И я пыталась сделать из Windows что-то похожее на то, что я привыкла. Но монитор мне нравится, очень клевый, огромный. Уже, я думаю, завтра я буду на нем делать уже видосик. Вот как раз-таки вот этот видосик, который вы сейчас смотрите. Следующий экспонат — это мой прекраснейший компьютер. Мне очень нравится вот это, во-первых, дерево. Во-вторых, внутри вот эти вот Ленлю вертульнички, как они называются, вентиляторы. Очень красиво они смотрятся. Синхронизировала я все вентиляторы между собой. И вот там вот эта, которая карта память, наверное, память. Вот там она тоже. И все в одном цвете. И еще вот тут вот, не знаю, откуда вот этот цвет идет. Но тут тоже он в таком же цвете, как и внутри. Вот. И все очень красиво. Все очень мне нравится. Все очень такое красивое. Но, скорее всего, компьютер будет внизу стоять, потому что наверху мне он помешается. Спасибо, что посмотрели это видео до конца. Если у вас есть какие-то вопросы или какие-то, не знаю, советы, например, то напишите обязательно в комментариях. Это мой первый компьютер. Все это выбирал мой муж, и я ему верю, у него хороший компьютер свой. И до этого он еще собирал свои компьютеры, так что я ему верю. Получилось очень красиво, и я очень рада. И я уже жду, когда я буду делать видосики на этом компьютере и играть вечером на этом компьютере. Все. Спасибо за просмотр. Не забудьте подписаться на мой прекрасный канал, поставить лайк, комментарий и до скорой встречи.